Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке. Дорогие зрители, гости канала, тема сегодняшнего гадания звучит так. Какой человек совсем скоро ворвется в вашу жизнь? С какой целью? Ну и чего ждать? Пожалуйста, если тема вам интересна, посмотрите на песочек. Подумайте о своей жизни, о планах, мечтах, надеждах. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Какой человек скоро ворвется в мою жизнь? Зачем, почему и с какими намерениями? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Итак, давайте же посмотрим, какой человек совсем скоро ворвется в вашу жизнь. Так. Человек сам вышел, прям посерединке вышел, и тут очень хорошая характеристика на этого мужчину идет. Очень интересно, вот если посмотреть дословно. Во-первых, это бокал вина. Видите, бокал. Во-вторых, у этого бокала, вот смотрите, хвостик русалки. В прямом смысле слова, да, у бокала хвостик русалки. Ну да ладно, давайте я начну по порядку. Человек идет очень активный, яркий, горячий, харизматичный, такой заводной, шутит, смешит, да, вот может быть показаться, что он там, не знаю, там местный дурачок, да, извините за такую утрированную подачу, но вот человек действительно носит маску, костюмчик он носит постоянно, пытается казаться очень таким простым, рубаха-парень, веселый, активный, как будто бы ему море по колено. На самом деле человек очень глубокий. У человека могут быть какие-то пристрастия. Человек может любить азарт, выпивку, компании, веселье, но это все напускное, это не настоящие его эмоции. Знаете, у него идет нехватка по любви. Вот он, как этот бокал, который надпили, он глубоко раненый человек, которому не хватает чувств, эмоций и любви. И он прикрывает вот эту свою голую раненую душу легкостью, да, поверхностью, каким-то таким несерьезным, сумасбродством даже может быть. Человек немного маргинальный, маргинально относится к своей жизни, ничего не боится, не ведает страха, вперед и только вперед, к удовольствиям, к наслаждениям. Этот человек поначалу вас очень обескуражит, потому что вот вышли вы, и вы от него отвернулись. Вот он будет пытаться, знаете, вот как, ну вот, я не знаю, там голуби, петухи, да, вот извините за сравнение, я не хочу никого обидеть, но я просто вижу, что вот он будет над вами вот так вот ходить, да, таким вот аки-голубем, да, аки-павлином, да, будет хвост свой распускать, будет привлекать ваше внимание. И это будет казаться просто каким-то, я не знаю, как отчаянием, да, потому что вы ему очень понравитесь. Он вас увидит, именно ту прекрасную, неземную богиню, да, женщину, мечту, которая подарит ему счастье, которая может быть и не только любовницей, женой, подругой может быть, понимаете, он увидит вас истинную. И, конечно же, он просто пустится на все возможные и невозможные ухищрения, чтобы вас добиться. Будет вести себя, ну, вызывающе, что тут скажешь, вызывающе будет себя вести. Ему бы открыть свою душу навстречу вам, но нет, он будет вести себя вот как, ну, такой пафосный, да, павлин. Будет прям проходу вам не давать, будет прям вас, я не знаю, там кого-то будет цеплять, задевать, может быть, какими-то шутками, может быть, какими-то высказываниями, будет провоцировать ваши эмоции. У кого-то будет провоцировать достаточно, ну, скажем, грубым образом, а у кого-то наоборот, вот, ну, прикрываясь там шутками и прочим. Человек внешне, еще раз повторюсь, хороший, достойный, но вот он и игрок по жизни, и человек в заблуждениях. Вот у него заблуждений очень много. Знаете, вот он общался с такими женщинами, которые, ну, они недалекие, да, я не хочу никого обидеть. У всех у нас свое отношение к жизни, свои приоритеты, свои виды на жизнь. Вот он общался с женщинами такими, которым нужен там тугой кошелек, которые там любят себя украсить, да, а мужчина у них уже так, ну, как говорится, на побегушках, да. Если у мужчины есть чем блеснуть, да, то она его любит. Если у мужчины ничего нет, то она ему сразу на дверь, да. А вот с такими женщинами он общался. И от одной такой женщины
очень сильно пострадал. Возможно, был даже женат на такой женщине, либо, ну нет, это человек свободный, либо он в бракоразводном процессе, который затянулся, потому что там из него веревки вьют и последние трусишки забирают, либо он развелся, и это для него просто такая черная полоса в жизни, да, такая черная глава в его жизни, которую он вообще пытается даже не то чтобы не вспоминать, вычеркнул, вырвал, вырезал из своего сердца. Вот этот момент присутствует. Мужчина, пострадавший от женщин. Но и вы тоже дама, которая пострадала от мужчин. Я вижу, что вас, мужчины, вот стоит такой, знаете, Карабас-Барабас, который вами и управлял, и манипулировал, и, может быть, даже вы сейчас в отношениях человеком, который вами до сих пор продолжает управлять и манипулировать. Здесь вам в вину ставится ваша доброта, ваша забота, ваше открытое сердце, да, ваша отдача. Вот такой человек неприятный. Может даже, кстати, не один. Может быть, даже вы не один раз обжигались. У него, смотрите, у него за спиной одна женщина стоит, а у вас двое за спиной стоят, да, которые вас явно могли обидеть и явно отбить у вас просто-таки желание на новые отношения, на любовь и на реализацию себя как женщины, да, вот именно в отношениях счастливых, любовных. Поэтому, мои дорогие, вы, увидя его вот этот павлиний хвост, вы тоже от него отвернетесь, потому что вам уже хватило вот этих товарищей, которые вам, ну, показали небо в алмазах в свое время, да. И здесь, ну, его фатальная ошибка, да, будет так себя вести. Он все равно не сдастся. Я вижу, что он будет к вам мосты наводить, и мост таки наведет. Не сразу, не быстро, не с первого раза, и даже не с, наверное, пятого. Может быть, раза с 10-го таки вы согласитесь, таки дадите ему шанс. Но при условии того, что вот я вижу, что он кого-то будет просить с вами говорить о себе, чтобы вам, например, сказали, что он не так плох, и что, возможно, вы в нем заблуждаетесь, ошибаетесь, и хорошо бы было дать ему шанс. Будет разговор. Мужчина, конечно, мечтатель, мужчина романтик, мужчина хвастунишка. Хвастунишка, вот эти все качества в мужчинах вы не любите, вы их не принимаете. Потому что таких хвастунишек и романтиков, да, с пустым карманом, но с очень длинным языком в вашей жизни уже побывало. И вы не хотите в очередной раз наступать на те же самые грабли. И вы будете закрываться. Мужчина будет пробиваться, вы будете закрываться. Здесь какие-то кошки-мышки начнутся. Вплоть до того, что вы действительно будете от него убегать и прятаться. Вместо того, чтобы взять этого человека за руку и с ним поговорить, да, вот что нравится, что не нравится, вы будете бегать до определенного момента, пока действительно между вами не состоится разговор. Разговор состоится таким образом, не знаю, то ли это какое-то общее гуляние, то ли общая какая-то, не знаю, праздник, гуляние, отмечание, выпивание, не знаю. То есть где-то в общей компании, либо вы будете в компании и вот как-то его случайно встретите, либо наоборот. То есть я вижу, что люди под градусом, либо под эмоцией сойдутся на разговор. Вы с ним поговорите, и он вам вот этот момент откроется, какой он есть. Вы заглянете в его глаза и поймете, что там целый мир, огромный, светлый, добрый мир. Вот это вы увидите, этот момент будет решающий. Многие из девочек согласятся на отношения, другие же, ну, знаете как, побоятся, все-таки побоятся, потому что вы уже у меня птички пуганые. И мужчина, вот он все равно от вас не отстанет, он, знаете, его будет безумно к вам тянуть, он не будет понимать почему, но вот его интуиция, его разум будет подсказывать, что это именно она, к ней, наши дорожки идут к ней. В любом случае он вас склонит либо на интимную связь, либо на дружбу. Вы уж извините за такие речи, но тем не менее я вижу, что либо так случится. Вы уже будете думать и вы уже будете выбирать. Если вы пойдете с ним на интимную связь, ну вы не пожалеете, честно, вы не пожалеете. Тут у вас, я вижу, радостные моменты, тут у вас, видите, лепесточки новые идут, тут у вас, ну, завяжется, да, завяжутся отношения, завяжется там романтика и завяжутся ну, любовные именно отношения. Будут ли они серьезные, будем смотреть в других гаданиях. Но на сегодняшний момент, вот, я смотрю, я вижу, что отношения будут, но вас всегда будет смущать его поведение, его, может быть, какая-то репутация, может быть, вас будут отговаривать ваши, там, я не знаю, общие знакомые, подружки вас будут отговаривать. А вот у него к вам вот все время будет какой-то, ну, нездоровый интерес в плане того, что вот ему будет вас всегда мало. Вот он прям как
ну, как, я не знаю, пиявка, да, как клещ у вас цепится, да, чтобы вас не отпустить. И вас это будет немножечко напрягать. Уж слишком он будет навязчивый, хотя, по сути, он не является таким человеком. Вы для него, ну, просто спасение, да, вы та звездочка, которая осветит ему путь, его будущее. Он это понимает, он это чувствует. Принять он сердцем это принимает, да, а голова пока еще там не догоняет сердце. И он будет тоже, знаете, вот как сам себя не понимать, да, почему я так схожу с ума по ней, почему именно она мне нужна. Будет вот момент у вас такой, что вы будете вот с друг другом, да, друг на друга смотреть и не понимать, что происходит, зачем мы друг другу, почему судьба свела, что нужно, не нужно, стоит, не стоит. Но вы в этом плане более прагматична, а он в этом плане больше вот чувственно идет. Знаете, что я еще хочу сказать? Что здесь есть у него дама какая-то, дама, ну, я не, брошенка, что ли, она идет от него, она его прям очень сильно хочет себе получить. И вот эта дама может с вами поконкурировать. То есть, ну, может даже какие-то гадости от нее пойти, какой-то поток не очень хороший в вашу сторону. Будьте вот аккуратны, предельно аккуратны. И понимайте, что ну, не все люди хорошие, да, и бывают вот такие вот дамочки, которые, в принципе, на все готовы и способны ради каких-то своих, там, я не знаю, убеждений, да, и чтобы, типа, я докажу всем, что я тоже там, да, принцесса. Будьте в этом плане аккуратны. Так, знаете еще, что идет? Идет мне то, что этот человек, он идет в вашу жизнь не случайно. Вы для него палочка-выручалочка. Вот простите за такое сравнение, но тем не менее, вы можете поменять полностью его жизнь. А он для вас идет как испытание. То есть испытание вас на слабо, да, побоитесь, не побоитесь, примите, не примите, потому что явно очень много моментов, которые будут смущать. Этот человек вам может прям открыться, он может вам помогать, он может для вас что-то делать. Знаете, там, я не знаю, ремонт поможет сделать, что-то поможет там починить, купить. То есть какие-то такие бытовые вещи он может для вас сделать с большой радостью, с большим удовольствием. А вы просто, знаете, я вижу, что он к вам горит, что он к вам открыт, а вы нет, вы все равно от него отвернулись. Как бы он тут ни старался, вот этим своим русаличьим хвостиком не бил, вы все равно к нему не поворачиваетесь. И многие вот прям девочки его на корне рубанут. Вот я это вижу. А другие девочки, ну, расслабятся, скажем так, расслабятся и получится удовольствие. Для чего идет этот мужчина? Ну, для того, чтобы вашу жизнь скрасить. Это мужчина не для семьи, не для отношений. Это именно украшение жизни, бытия. Да? С этим человеком вы проведете время, с этим человеком будет хорошо, с этим человеком у вас немножечко голова от житейских бытовых проблем отдохнет, потому что у вас на горизонте другие проблемы в виде этого человека появятся. Поэтому, девочки, ну, вам это идет как таблеточка. Таблеточка от хандры, от тоски и от тяжелой судьбы. Как долго вы будете вместе в этих отношениях, решать только вам. Я вижу, что мужчина в принципе неплохой. Его при правильном подходе, да, и при правильном воспитании его можно и преобразить, понимаете. И мужем хорошим он может стать. Но вы не желаете за это браться, вы немножечко на сегодняшний день подустали уже от такого рода мужчин, и вам бы хотелось получить готового, вот такого, знаете, приближенного к стандартам идеала, вот такого вам хочется мужчину. Поэтому этот идет вот больше вот как он идет, да, с этим хвостиком, как, ну, шут, развлечение идет. Хотя, не скрою, да, может подарить вам и доставить очень хорошие моменты, яркие моменты и страсти, и эмоций, и наполненности. Так что с этим мужчиной лично я вам рекомендую, если уж не настолько он вам будет там противным казаться, расслабьтесь, получите удовольствие и поймите, что он вас наполнит энергетически, и пойдет дальше, а вы пойдете дальше. И каждый останется при своем, останетесь вы, скорее всего, либо друзьями, либо приятелями. В любом случае, эта связь, она не любовного характера, вот как по замыслу высших сил идет, а именно вот какого-то дружеского, теплого. Вы, возможно, связи из прошлых жизней имеете. То есть
вот есть между вами что-то, что у вас вот души, да, друг друга чувствуют. И вы это обязательно тоже почувствуете. Не заблуждайтесь, не обманывайте себя. Это просто вы встретились. В прошлых жизнях вы тоже в каких-то качествах встречались, общались. Но это не родственная душа, это просто знакомая душа. Вот так вот, мои дорогие. Так, на этом гадание мое закончено. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.